Тасик, зачем ты выключил свет? Я боюсь темноты. Вот и плохо, что боишься. Надо тренировать себя, воспитывать в себе смелость. Здравствуйте, мои дорогие. Ой, здравствуй, Лёш. А что это вы в темноте сидите? Это я Шунь тренирую, чтобы она привыкла темноты не бояться. А я все равно боюсь. Ну, знаешь, Коксик, если Шуня боится, то лампочку нужно включить. Да? Да пожалуйста. Вот так. А как же мы тогда научим Шуню темноты-то не бояться? Да ты не волнуйся, Коксик. Со временем Шуня сама станет смелее, правда? Да. А я вспомнил сказку про одного очень пугливого мальчика. Хотите, я вам ее расскажу? Ну, конечно, хотим. Ну, слушайте. Жил-был на лесной опушке в маленькой избушке лесник со своим сыном. Сынок! Ой! Сынок, хочу я послать тебя к бабушке. Ой, к бабушке? Ну да, она заболела, ей нужно отнести баночку меда диких пчел. Сам-то я пойти не могу, не на кого лес оставить. Так что тебе, сынок, придется сходить к бабушке. Но она же за лесом живет. А лес-то темный, густой, и злые медведи бродят. Да что ты! Наш лес светлый, березовый, а медведей там никогда и не было. А вдруг придут, а там еще болото топкое, того гляди, затянет. Никакое не болото, а низинка сырая. А еще там овраг глубокий. Да вовсе не овраг, а ямка лопухами поросшая. Нет, не пойду я к бабушке, боюсь. Ух, сынок, как же мне тебе помочь? О, а знаешь что? Что? Вот, сынок, смотри, какие сапоги я тебе достал. Зачем мне эти старые стоптанные сапоги? Ну и что, что старые? Зато они необыкновенные. Это сапоги-смельчаки. Я их купил у одного заезжего волшебника. Он сказал, что тот, кто наденет эти сапоги, забудет про страх. А эти сапоги прибавят мне смелости? Еще как прибавят. Тогда, пожалуй, пойду. Давай мед для бабушки. Вот, держи. Бабушка. Здравствуй, внучек. Вот, принес тебе лекарство. Баночку меда диких пчел. Ай, спасибо. С этим медком я скоро поправлюсь. А как ж ты один ко мне пришел? Ты ведь боишься лесом-то ходить? Теперь не боюсь. Смело меня волшебные сапоги сделали. В них я ничего не боюсь. Ни темного леса, ни крутого оврага, ни медведей, ни даже грозы с молнией. Да какие сапоги! Вот они! Мне их батюшка подарил. Ох, внучек! Да ведь это старые сапоги твоего отца. Как так? Ну мне-то они смелости прибавили. Нет, внучек, это ты сам себя уговорил перестать бояться. Вот ты стал смельчаком. Правда? Ой, а мне ведь надо теперь домой возвращаться. Снова лесом идти, полем, болотом, оврагом. Ты теперь смелый, обратно дойдешь еще веселей. Значит, я теперь сам по себе смелый, а не из-за каких-то сапог. Вот пойду и не буду бояться. И правда, чего мне бояться? Через лес густой пройду, и овраг пройти смогу. Я в болоте не увязну, я до дома добегу. Мне не страшно, мне не страшно, через лес один иду.
Сын лесника стал смелым. Эх, это только в сказках бывает. Шуня, не грусти. Я ведь раньше тоже темноты боялся, а потом себя переборол, и у тебя получится. Правильно, Коксик. Ну что ж, а теперь нам пора прощаться с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До завтра. Всего вам самого доброго и ангела-хранителя. Время чудес пролетело. Спит Шишкин лес до утра. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Скажем друг другу до встречи, доброй вам ночи, друзья. Скажем